земля звучала и дрожала. Я не вытерпел и оглянулся. И что ж, полштов стоял пустой, и рядом с ним храпел мой пьяный духовидец, упав ничком. Я захохотал, и тем охотнее, что предо мной сдержал коня своего незнакомец, проезжая в санках мимо. Он охотно помог мне посмеяться над такой встречей. Не говорил ли я вам, сударь, что напрасно изволите верить этому глупцу? Хорошо, что он недолго скучал вам, поторопившись награбить себе сначала. Мудрено ли, что таким гаданием с перебою видятся чудеса, и между тем злые они его пронизали морозом сердца, и между тем коварная усмешка доказывала его радость, видя мое замешательство, застав как оробелого ребенка в потьмах и врасплох. Каким образом ты очутился здесь, друг мой? Спросил неизбежного незнакомца, не очень довольный его уроком. Стоит обо мне не вздумать, сударь, я как лист перед травой, отвечал он лукаво. Я узнал от хозяина, что вам угодно было ехать на бал князя Львинского. Узнал, что деревенские неучи отказались увезти вас, и очень рад служить вам. Я сам туда еду, повидаться под шумок с одной барскую барыню. Мой находец, могу похвалиться, бегает как черт от ладану, и через озеро не далее 8 верст. Такое предложение не могло быть принято мною худо. Я вспрыгнул от радости и кинулся обнимать незнакомца. Приехать хоть в полночь, хоть на миг — это прелесть, это занимательно. Ты разодолжил меня, друг мой. Я готов отдать тебе все наличные деньги, — вскричал я, садясь в саночки. Поберегите их у себя, — отвечал незнакомец, садясь со мною рядом. Если вы употребите их лучше, нежели я, безрассудно было бы отдавать их, а если так же дурно, как я, то напрасно. Вожжи натянулись, и как стрела стальным луком ринутая полетела находец по льду озера. Только звучали подреси, только свистел воздух, раздираемый быстрой иноходью. У меня занялся дух,
печальных карет, ни посещений к бедным, кругом несметная, но сметливая дворня и ребятишки на каждом шагу. Вышла из моды ходить за грибами и еще не виденной прогулки верхом. Так бедняжкам нежным сердцем, чтоб свидеться, надо ждать отъезжего поля или престольного праздника у соседов, или бурной ночи, чтобы дождь и ветер смели следы отважного обожателю, который не боится ни зубов собак, ни языков соседок. Впрочем, сударь, вы это знаете не хуже моего. На бале будет звезда здешних красавиц, Полина Павловна. Мне все равно, отвечала хладнокровно. В самом деле, произнес незнакомец, взглянув на меня насмешливо пристально. А я прозакладывал свою бобровую шапку и к ней в придачу свою голову, что вы для нее туда едете. В самом деле, вам давно пора осушить поцелуями ее слезы, как это было 3 недели тому назад, в 5 часу после обеда, когда вы стояли перед ней на коленях. Бес ты или человек? Яростно скричал я, схватив незнакомца за ворот. Я заставлю тебя высказать, от кого научился ты этой клевете. Заставлю век молчать о том, что знаешь. Я был поражен и раздражен словами незнакомца. От кого мог он сведать подробности моей тайны? Никому никогда не открывал я ее. Никогда вино не сторгало у меня нескромности. Даже подушка моя никогда не слыхала звука изменнического. И вдруг вещь, которая происходила в 4 стенах между 4 глазами, во 2 этаже и в комнате, в которой, конечно, никто не мог подсмотреть нас, вещь эта стала известную такому бездельнику. Гнев мой не имел границ. Я был силен, я был рассержен, и незнакомец дрогнул, как трость в руке моей. Я приподнял его с места, но он оторвал прочь руку мою, будто маковку репейника, и оттолкнул, как 7-летнего ребенка. Вы проиграете со мной эту игру, сказал он хладнокровно, однако же решительно. Угроза для меня монета, которой я не знаю цены. Да и к чему все это? Скрипучую дверь не заставишь молчать молотом, а маслом. При том же моя собственная выгода в скромности. Вот уж мы у ворот княжего дома. Помните, несмотря на свою недоверчивость, что я вам на всякую талую службу неизменное копье. Я жду вас для возврата за этим углом. Желаю удачи. Я не успел еще образумиться, как санки наши шаркнули к подъезду, и незнакомец, высадив меня, пропал из виду. Вхожу, все шумит и блещет. Сельский бал, что называется, в самом развале. Плюсуны вертелись, как по обещанию. Дамы, несмотря на полночь, были очень бодры. Любопытные облепили меня, чуть завидев, и полились вопросы и восклицания левмя. Рассказывая вкратце свое похождение, извиняюсь перед хозяевами, прикладываюсь к печаткам почетных старух, пожимаю руки друзьям, бросаю мимоходом полезному словцу дам и быстро пробегаю комнату одну за другой, ища Полины. Я нашел ее вдали от толпы, одинокую, бледную, с поникшей головой, будто цветочный венок подавлял ее, как свинец. Она радостно вскрикнула, увидев меня. Огневой румянец вспыхнул на лице. Хотела встать, но силы ее оставили, и она снова опустилась в кресло, закрыв опахала мочи, будто ослепленная внезапным блеском.
утешаюсь тем, что и ты, твердый мужчина, доступен слабости. И неужели ты думаешь, что если бы даже я была довольно благоразумна и могла бы на тебя сердиться, я стала бы отправлять укоризненными последние минуты свидания? Друг мой, ты все еще веришь менее моей любви, чем благоразумию, в котором я имею столько нужды. Пусть эти радостные слезы разуверят тебя в противном. Если б было возможно, я бы упал к ногам ее, целовал бы следы ее, я был вне себя от восхищения. Не помню, что я говорил и что слышал, но я был так весел, так счастлив. Рука об руку мы вмешались в круг танцующих. Не умею описать, что со мной сталося, когда обвивая тонкий стан ее рукою, трепетную от наслаждения, пожимал другой ее прелестную ручку. Казалось, кожа перчаток приняла жизнь, передавая биение каждой фибры. Казалось, весь состав Полины брызжет искрами. Когда помчались мы в бешеном вальсе, ее летающие душистые локоны касались иногда губ моих. Я вдыхал ароматный пламень ее дыхания. Мои блуждающие взгляды проникали сквозь дымку. Я видел, как бурно вздымались и опадали белоснежные полушары, волнуемые моими вздохами. Видел, как пылали щеки ее моим жаром. Видел? Нет, я ничего не видел. Пол исчезал под ногами. Казалось, я лечу по воздуху со сладостным замиранием сердца. Впервые забыл я приличие света и самого себя, сидя подле Полины в кругу котильона. Я мечтал, что нас только двое. В пространстве все прочее представлялось мне слитным, как облака, раздуваемые ветром. Ум мой крутился в пламенном вихре, язык этой высокой дар небес был последним средством между нами для размена чувствований. Каждый волосок говорил мне и на мне о любви. Я был так счастлив и так несчастлив вместе. Сердце разрывалось от полноты, но мне чего-то не доставало. Я умолял ее позволить мне произнести в последний раз «люблю на свободе», запечатлеть поцелуем разлуку вечную. Это слово поколебало ее твердость. Тот не любил, кто не знал слабости. Роковое согласие сорвалось с ее языка. Только при конце танца заметил я мужа Полины, который, прислоняясь к противоположной стене, ревниво замечал все мои взгляды, все наши разговоры. Это был злой, низкой души человек. Я не любил его всегда как человека, но теперь, как мужа Полины, я готов был ненавидеть его, уничтожить его. Малейшее столкновение с ним могло быть роковым для обоих. Я это чувствовал и удалился. Полчаса, которые протекли между обедом и сроком, показались мне бесконечными. Через длинную галерею стоял небольшой домашний театр княжеского дома, в котором по вечеру играли. В нем-то было назначено свидание. Я бродил по пустой его зале между опрокинутых стульев и сгроможденных скамей. Лунный свет, падая сквозь окна, рисовал по стенам зыбкие цветы и деревья, отраженные морозными кристаллами стекол. Сцена чернелась, как вертел, и на ней в беспорядке сдвинутые кулисы стояли будто притаившиеся великаны. Все это, однако же, заняло менее одну минуту. Если бы я был и в самом деле трус перед бестелесными существами, то, конечно, не в такое время